Красота – страшная сила. Разрезала и проглотила. Я Алена Черняева, Санкт-Петербург. И сегодня мы готовим бефстроганов с рисом. Чистим лук и нарезаем его кольцами. Разогреваем нашу сковородку, добавляем немножко масла и отправляем туда лук. Пока наш лук обжаривается, мы приступаем к мясу. Нарезаем его таким образом. И дальше нарезаем его на небольшие ломтики. После того, как мы нарезали мясо, обваливаем его в муке и выкладываем на сковороду. Секрет вкусного бефстроганов – это чтобы мясо не соприкасалось со сковородкой и жарилось только на луке. Идеальное время приготовления бефстроганов – 2-3 минуты. Ждем, пока мясо немного подрумянится, и начинаем его переворачивать. Мясо почти готово. К нему мы выкладываем сметану и добавляем по вкусу томатную пасту. Все перемешиваем, добавляем соль, перец по вкусу и накрываем крышкой и тушим в течение 20 минут. Выкладываем наш рис и добавляем мясо. Ужин с детективом. Сериалы со вкусом. Детектив со сверхспособностями способен на многое. Никаких зацепок. Что это? Чистосердечное признание. И даже отказаться от отпуска ради ТВ-3. Как вы только работали без меня? Самый загадочный детектив возвращается. Шагин, ты гений. Неизвестный. С понедельника по четверг в 18:30 на ТВ-3.